парке горит фонарь. Ночь пришла тихо, как приходит сон к уставшему путнику. Старый парк лежит в мягкой темноте, и эта темнота не пугает. Она обнимает деревья, дорожки, скамейки. Она делает все вокруг спокойным и безопасным. Луна висит высоко. Ее свет серебристый и ровный. Он ложится на аллею тонкой полосой, и эта полоса уходит далеко вперед, между старыми деревьями. Туман стелется у земли, легкий, почти прозрачный. Он не мешает видеть, он просто делает ночь мягче. Воздух прохладный и свежий. В нем слышен запах мокрой земли, коры прелых листьев. Этот запах знакомый и добрый. Он напоминает о долгих прогулках, о тихих вечерах, о местах, где можно просто быть и никуда не спешить. Где-то далеко, едва слышно, ухает сова один раз. Потом тишина. Сова не тревожит ночь. Она просто напоминает, что парк живой, что здесь есть свои обитатели, свои истории, свой покой. По аллее идет человек. Он идет медленно, очень медленно. Шаги его мягкие. Под ногами тихо шуршит гравий, мелкий и влажный от ночной росы. Каждый шаг звучит приглушенно, будто сама земля бережет тишину. Деревья стоят по обе стороны аллеи. Они высокие и старые. Их стволы темные, покрытые мхом. Мох густой, бархатистый. В лунном свете он кажется чуть светлее коры. Если протянуть руку и коснуться его, он будет мягким и прохладным, напитанным ночной влагой. Ветви деревьев переплетаются наверху. Они создают узор из теней и света. Лунный свет пробивается сквозь листву пятнами, и эти пятна лежат на дорожке, как серебряные монеты на темном бархате. Человек идет и дышит глубоко. Воздух входит в легкие прохладой, выходит теплым. Вдох. Пауза. Выдох. Пауза. Дыхание становится ровнее с каждым шагом. Парк словно учит дышать медленнее. Слева появляется пруд. Вода в нем темная и спокойная. Она почти не движется. Только иногда легкая рябь пробегает по поверхности. И тогда отражение луны начинает мягко покачиваться. Луна в воде похожа на большую светлую медузу, которая медленно плывет в глубине. Вдоль берега лежат камни. Они гладкие, отполированные водой и временем. Между камнями растет мох. Он спускается к самой воде, и его края чуть касаются поверхности. На камнях блестят капли росы. Каждая капля ловит лунный свет и держит его, как маленький фонарик. Человек останавливается на мгновение и смотрит на воду. Вода смотрит в ответ. Она ничего не говорит. Она просто есть, спокойная и древняя. Она видела много ночей и много людей. И каждому она давала одно и то же – тишину и отражение неба. Потом человек идет дальше. Аллея плавно поворачивает. Деревья здесь становятся ниже, но гуще. Их ветви почти смыкаются над головой, создавая живой свод. Под этим сводом темнее, но темнота уютная. Она похожа на одеяло, которое накрыло дорожку сверху. Туман становится чуть плотнее. Он окутывает стволы деревьев мягкими облаками. Воздух здесь влажнее. На коже лица оседают крошечные капельки, почти невесомые. Они холодные, но приятно холодные. Они освежают и бодрят совсем немного. Где-то рядом слышен тихий звук воды. Это не пруд, это ручей. Маленький, узкий. Он течет где-то в стороне от тропинки. Его журчание тихое и ровное. Вода перебирается через камушки, и каждый камушек добавляет свою ноту в эту простую мелодию. Человек слушает ручей и продолжает идти. Звук воды не становится громче. Он остается на одном уровне, как фон, как тихая музыка ночи. Журчание ручья смешивается с шепотом листьев, и получается что-то похожее на колыбельную без слов. Шепот листьев. Он здесь повсюду. Ветер совсем слабый, почти незаметный. Но листья все равно отвечают ему. Они шелестят тихо, едва слышно. Этот шелест не имеет слов. Он просто есть, как дыхание самого парка. Воздух начинает меняться. В нем появляется новый запах. Тонкий, едва уловимый. Запах дыма. Не резкий, не горький. Мягкий, домашний. Запах печи, которая давно протоплена
и теперь просто хранит тепло. Этот запах говорит о близости жилья. Где-то впереди есть дом. Человек идет на этот запах. Тропинка становится уже. По ее краям густо растет мох. Он пружинит под ногами, мягкий и прохладный. Идти по нему приятно. Каждый шаг, как шаг по мягкому ковру. Между деревьями появляется свет, не лунный. Другой, теплый, желтоватый. Он мягко светится сквозь ветви, и сразу понятно, что там окно. Окно дома. Живой свет в ночном парке. Человек выходит на небольшую поляну. Посреди поляны стоит домик. Он маленький, приземистый, с покатой крышей. Крыша темная, на ней лежит влага ночи. Стены деревянные, потемневшие от времени. У домика есть крыльцо с навесом и одно окно сбоку. В окне горит лампа. Свет лампы теплый и ровный. Он падает на крыльцо и на часть земли перед домом. Там, где свет ложится, видна трава влажная от росы и несколько камней, выложенных в ряд. Это домик смотрителя парка. Он стоит здесь давно, может быть, много десятков лет. Он видел разные времена, разных людей, но сам остался таким же, маленьким, тихим, надежным. Местом, где можно укрыться от ночи и найти покой. Человек подходит ближе. У крыльца растет куст. Листья куста мокрые, блестят в свете из окна. С одного листа медленно стекает капля. Она держится на краю, потом падает. Тук, маленький звук, потом тишина, потом еще одна капля. Тук, ритм очень медленный. Крыльцо низкое, всего 2 ступеньки. На ступеньках лежит коврик, потемневший от времени и влаги. Рядом стоит маленькая скамейка. На скамейке ничего нет. Она просто ждет, когда кто-нибудь сядет и будет смотреть на ночной парк. Человек поднимается на крыльцо. Доски слегка поскрипывают под ногами. Скрип тихий и мягкий. Он не нарушает тишину. Он часть этого места, часть его голоса. Дверь деревянная, простая, ручка металлическая, прохладная на ощупь. Человек берется за ручку и тянет. Дверь открывается легко, без усилия. Внутрь выходит теплый воздух. Внутри домика тепло. Не жарко, не душно, ровно тепло. Так бывает в комнате, где печь давно сделала свое дело и теперь просто держит уют. Воздух пахнет деревом и немного дымом. Запах спокойный, обволакивающий. Он сразу говорит, что здесь безопасно. Комната небольшая, все в ней простое и на своих местах. У стены стоит стол, крепкий, деревянный. На столе чайник эмалированный, белый с синим рисунком. Рядом лежит полотенце, сложенное аккуратно. На полке над столом стоят 2 кружки. Кружки тоже эмалированные. Одна белая с темной каймой по краю, другая синяя, чуть потертая. Эмаль на них гладкая, но со следами времени. Маленькие царапинки, места, где краска чуть стерлась. Эти следы делают кружки живыми. Они рассказывают о многих вечерах, о многих чашках чая, выпитых в тишине. В углу стоит печь. Она небольшая, но основательная. От нее идет ровное тепло. Иногда слышен тихий треск уголька внутри. Треск редкий, мягкий. Он не пугает, он успокаивает. Это голос печи, которая говорит, что все хорошо. Человек закрывает за собой дверь. Звуки ночи становятся тише. Они не исчезают совсем, они просто отступают за стены, становятся фоном. Шепот листьев едва слышен. Журчание ручья почти не доносится. Только иногда, если прислушаться, можно уловить далекий голос совы. Человек снимает верхнюю одежду и вешает ее на крючок у двери. Движения медленные, неторопливые. В этом домике все располагает к тому, чтобы не спешить. Здесь время течет иначе. Оно густое и плавное, как мед. Он подходит к столу. Лампа стоит на краю, светит мягко. Ее свет желтый, теплый. Он ложится на стол кругом, и в этом круге все кажется особенно уютным. Тени вокруг мягкие, не резкие. Они как продолжение тепла. Человек берет белую эмалированную кружку с полки. Кружка прохладная снаружи. Ее поверхность гладкая, приятная на ощупь. Кайма по краю чуть шершавая. Кружка тяжелая, надежная.
Она хорошо лежит в руках. Чайник на столе еще теплый. Внутри него ждет чай. Человек открывает крышку, и вверх поднимается тонкая струйка пара. Пар пахнет травами. В запахе слышится мята, мягкая и свежая. Слышится липа, сладковатая и спокойная. И что-то еще, похожее на ромашку или чабрец. Он наливает чай в кружку. Струя льется тихо, без плеска. На поверхности чая появляются круги, расходятся и затихают. Пар поднимается над кружкой тонкой ниткой, он касается лица мягким теплом. Человек берет кружку двумя руками. Тепло проходит в ладони сразу. Оно разливается по пальцам, поднимается выше, к запястьям. Становится теплее внутри, хотя чай еще не выпит. Просто держать теплую кружку в руках уже хорошо. Он садится на стул у стола. Стул деревянный, простой. На сиденье лежит маленькая подушка, мягкая и приятная. Сидеть удобно, спина расслабляется, плечи опускаются. Все тело начинает отпускать напряжение. Первый глоток чая теплый и мягкий, он не обжигает. Он согревает изнутри спокойно, без резкости. Вкус травяной, знакомый. Травы не спорят друг с другом. Они смешиваются в один ровный вкус, который похож на саму тишину этого места. Человек делает еще глоток. Тепло опускается ниже, в грудь. Там становится особенно хорошо. Тепло расходится дальше, в живот, в руки, в ноги. Тело становится тяжелее. Не устало, а расслаблено. Тяжесть приятная, как перед сном. В окно видна ночь. Туман стелется между деревьями. Лунный свет смешивается с туманом и создает мягкое серебристое сияние. Деревья стоят неподвижно. Только иногда, очень редко, ветка качнется, и листья ответят тихим шепотом. Печь в углу продолжает дышать. Ее дыхание ровное, почти незаметное. Иногда щелчок уголька, иногда легкий вздох. Эти звуки не мешают тишине. Они ее дополняют. Человек сидит и смотрит на пар над кружкой. Пар поднимается и растворяется в воздухе. Он похож на туман снаружи, только маленький и домашний. Маленький туман из чашки, который тает в тепле комнаты. Время идет, но здесь это не чувствуется. Часов в домике нет. Или они есть, но не слышны. Есть только ритм ночи, редкая капля снаружи, тихий треск в печи, дыхание, которое становится все медленнее. Человек делает еще глоток. Чай постепенно остывает, но остается приятным, теплым, не горячим, таким, какой можно пить, не торопясь, растягивая каждый глоток. За окном что-то движется. Это тень ветки на стекле. Ветка качается от легкого ветра, и ее тень качается тоже. Движение медленное, плавное. Оно похоже на покачивание колыбели. Вперед-назад, вперед-назад. Человек откидывается на спинку стула. Стул чуть скрипит, но тихо. Тело расслаблено. Руки лежат на коленях. Кружка стоит на столе. Пар над ней уже еле заметен. Он закрывает глаза на мгновение. Темнота под веками теплая. В ней слышны звуки домика. Тихий треск, далекий шепот листьев, капля где-то снаружи. Все это сливается в один ровный звук, похожий на шум моря, только тише. Потом он открывает глаза. Комната та же. Лампа светит. Печь греет. Кружка на столе. Все на своих местах. Все спокойно. Он берет кружку снова. Делает глоток. Чай уже не горячий, но все еще теплый. Он допивает его медленно, без спешки. Последний глоток самый вкусный. В нем собрались все травы, осевшие на дне. Кружка пустая. Она стоит на столе, и на ее дне осталась темная капля. Скоро она высохнет, но сейчас она там, как маленькое напоминание о чае, который был. Человек смотрит в окно. Ночь продолжается. Она никуда не спешит. У нее много времени. Луна медленно движется по небу, но это движение незаметно. Нужно сидеть долго, чтобы увидеть, как тени сдвинулись. Печь дышит, лампа светит, тишина держится. В такие моменты хорошо просто сидеть и ничего не делать, не думать ни о чем особенном. Просто быть здесь, в теплом домике, посреди ночного парка. За окном туман становится чуть гуще,
Он поднимается выше, обнимает стволы деревьев. Лунный свет рассеивается в нем, и все вокруг начинает мягко светиться. Парк похож на сон. На спокойный, тихий сон, в котором нет ничего пугающего. Человек встает со стула. Движения медленные. Он подходит к окну и смотрит наружу. Стекло прохладное, если приложить ладонь. За стеклом ночь продолжает свое дело. Деревья стоят. Туман стелется. Где-то далеко, может быть, ухает сова. Он стоит у окна и дышит. Вдох глубокий, медленный. Выдох еще медленнее. С каждым выдохом тело расслабляется больше. Плечи ниже, руки тяжелее, веки тяжелее. Потом он отходит от окна. В комнате есть кресло, старое, с потертой обивкой. Оно стоит у печи, так, чтобы чувствовать тепло. Человек садится в это кресло. Оно принимает его мягко, как старый друг. В кресле тепло и уютно. Печь рядом дышит ровно. Ее тепло ложится на лицо, на руки. Оно не жаркое, оно ласковое. Такое тепло, от которого хочется закрыть глаза и слушать тишину. Человек закрывает глаза. Он не спит, он просто отдыхает. В темноте под веками слышны звуки. Треск уголька, шепот листьев за стеной, капли на крыше, далекое журчание ручья, если очень сильно прислушаться. Все эти звуки мягкие, они не требуют внимания, они просто есть, как фон, как тихая музыка, которую играет сама ночь. Дыхание становится еще медленнее. Вдох долгий, пауза, выдох еще длиннее, пауза. Между вдохами проходит время, но оно не ощущается. Время здесь не важно. Тело тяжелое и расслабленное. Руки лежат на подлокотниках кресла, ноги вытянуты, голова откинута на спинку. Все спокойно, все хорошо. Печь продолжает дышать. Ее дыхание похоже на дыхание большого спящего зверя. Теплого, доброго зверя, который охраняет дом и всех, кто в нем находится. Лампа светит мягко. Ее свет уже не кажется ярким. Глаза привыкли, и теперь свет просто есть, как часть комнаты, как часть этого теплого, тихого мира. Человек дышит. Вдох, выдох, вдох, выдох. Ритм ровный, как ритм ночи, как ритм капель на крыше, как ритм далекого ручья. За окном туман стал еще гуще. Он поднялся до середины деревьев. Лунный свет едва пробивается, но это не делает ночь темнее. Наоборот, туман светится изнутри, как будто сам несет свет. Парк спит, деревья спят, вода в пруду спит. Даже сова замолчала. Все погрузилось в глубокий ночной покой. В домике слышно только дыхание печи и дыхание человека. Два дыхания, которые звучат вместе. Они не совпадают точно, но и не мешают друг другу. Они просто есть, два живых ритма в тихом доме. Время проходит. Сколько неизвестно. Здесь это не важно. Ночь длинная. Она никуда не денется. Можно сидеть в кресле сколько угодно. Можно дышать. Можно слушать тишину. Иногда откуда-то доносится звук. Треск ветки в парке. Шорох листьев. Что-то маленькое пробежало по траве, может быть, ежик. Потом снова тишина. Глубокая, полная тишина. Человек не открывает глаза. Ему хорошо так, в темноте, в тепле, в тишине. Все, что нужно, есть здесь. Теплый домик, мягкое кресло, запах дыма и трав. И ночь за окном, которая бережно хранит покой. Дыхание становится совсем медленным. Оно почти незаметно. Грудь едва поднимается на вдохе, едва опускается на выдохе. Тело погрузилось в состояние глубокого отдыха. Мысли тихие. Они текут медленно, как туман за окном. Одна мысль появляется и растворяется. Другая приходит на ее место и тоже растворяется. Это не думание. Это просто течение, как течение воды в ручье. Теплый чай в эмалированной кружке. Домик смотрителя парка. Ночная тишина. Все это сложилось в одно спокойное ощущение. Ощущение, что мир добрый и безопасный. Что можно отпустить все и просто быть. Печь чуть вздыхает. Уголек внутри перекатывается. Маленький звук, почти неслышный. Потом снова тишина. Лампа горит ровно. Ее свет не мигает.
Он постоянный, надежный, как свет маяка, только маленький и домашний. Свет, который говорит: здесь дом, здесь тепло, здесь можно отдохнуть. За окном луна продолжает свой путь. Она медленно смещается к краю неба. До рассвета еще далеко. Ночь в самой своей середине, в самой тихой, самой глубокой ее части. Человек сидит в кресле, он отдыхает, он дышит, он просто есть, здесь и сейчас, в маленьком домике посреди ночного парка. Туман за окном движется медленно. Он похож на море без волн, спокойное, ровное море, которое затопило землю и несет в себе лунный свет. Деревья стоят в этом море, как острова, их кроны темнеют над туманом. Иногда свет в окне чуть дрожит. Это пламя в лампе колышется от слабого движения воздуха. Дрожание почти незаметное. Оно добавляет ощущение, что все здесь живое, что даже огонь дышит вместе с домом. Человек продолжает дышать. Вдох, пауза, выдох, долгая пауза. Ритм такой медленный, что кажется, будто время остановилось. Но оно не остановилось, оно просто течет иначе, густо, плавно, как мед, как туман. В какой-то момент человек открывает глаза. Не потому, что что-то случилось, просто так. Глаза открываются сами, легко. Комната та же. Ничего не изменилось. Лампа горит, печь греет, кружка стоит на столе. За окном ночь, но что-то стало другим. Внутри. Там, где раньше была суета, теперь тишина. Там, где раньше были тревоги, теперь покой. Что-то отпустило, что-то расслабилось, что-то нашло свое место. Человек смотрит на кружку. Она пустая и стоит там, где он ее оставил. Простая эмалированная кружка с темной каймой. Она не делала ничего особенного. Она просто была, и этого оказалось достаточно. Он встает с кресла, медленно, без рывков. Тело отдохнуло, оно легкое и спокойное. Ноги несут его уверенно, но мягко. Он подходит к столу и ставит кружку на полку, рядом со второй. Теперь обе кружки стоят рядом, как стояли до него. Они будут ждать следующего вечера, следующей ночи, следующего гостя. Он смотрит вокруг. Домик маленький, но в нем все есть. Тепло, свет, тишина, запах дыма и трав. Все, что нужно для покоя. За окном ночь продолжается. Но человек чувствует, что где-то далеко, за горизонтом, уже готовится рассвет. Пока его не видно. Пока ночь в силе. Но природа знает о нем и тихо готовится. Человек надевает верхнюю одежду. Она успела высохнуть у двери. Ткань хранит тепло комнаты. Скоро она остынет на ночном воздухе, но сейчас она как часть домика, которую можно унести с собой. Он открывает дверь. Прохладный воздух входит внутрь. Он пахнет туманом, землей, мокрыми листьями. Запах ночного парка знакомый и добрый. Человек выходит на крыльцо. Доски поскрипывают. Куст у крыльца все еще мокрый. На его листьях все еще блестят капли. Туман стелется по земле, и ноги по щиколотку уходят в молочную дымку. Он закрывает за собой дверь. Тихо. Домик остается один. Лампа в окне продолжает гореть. Печь продолжает дышать. Все остается на своих местах, готовое к следующему гостю. Человек идет по тропинке обратно. Мох пружинит под ногами. Ручей журчит где-то рядом. Шепот листьев окружает со всех сторон. Все то же, что было раньше. Но теперь это ощущается иначе, глубже, спокойнее. Он выходит на аллею. Лунный свет ложится на дорожку серебром. Деревья стоят по бокам, высокие и темные. Их ветви создают узор над головой. Туман стелется между стволами. Идти легко. Ноги сами знают дорогу. Они несут его мягко, без спешки. Каждый шаг спокойный, каждый вдох глубокий. Пруд слева отражает луну. Вода неподвижная, темная. В ней видны звезды, которых не было раньше. Или были, но он их не замечал. Теперь замечает. Звезды в воде, как маленькие огоньки в глубине. Он идет дальше. Аллея уводит его к выходу из парка. Ворота видны впереди, темные на фоне лунного неба. За воротами другой мир. Но сейчас он еще здесь, еще в парке,
Еще в этой тишине человек доходит до ворот. Он останавливается и оборачивается. Парк лежит позади, окутанный туманом и лунным светом. Где-то в глубине, невидимый отсюда, стоит домик смотрителя. В его окне все еще горит лампа. Маленький теплый свет в ночи. Он смотрит еще мгновение. Потом поворачивается и выходит за ворота. Но парк остается. Он никуда не уходит. Деревья стоят, пруд лежит, ручей течет, домик ждет. Все на своих местах, готовое к следующей ночи, следующему гостю, следующей чашке чая в эмалированной кружке. Ночь продолжается. Луна медленно идет к горизонту. Туман стелется, шепот листьев не затихает, тишина держится. И в этой тишине есть все. Покой, тепло, безопасность, ощущение, что мир добрый, ощущение, что все будет хорошо. Домик смотрителя парка, теплый чай в эмалированной кружке, ночь без тревоги. Туман становится еще гуще. Он поднимается выше, окутывает кроны деревьев. Парк погружается в мягкую молочную дымку. Очертания размываются. Все становится еще мягче, еще тише. Сова не кричит больше. Она нашла свое место и замерла. Ручей журчит все так же ровно и тихо. Его голос не меняется. Он звучал так же 100 лет назад. Будет звучать так же через 100 лет. Домик стоит. Его силуэт едва виден сквозь туман. Теплый свет в окне пробивается мягким пятном. Он похож на маленькое солнце, которое опустилось на землю и решило остаться. Печь внутри продолжает дышать. Угольки медленно догорают. Тепло держится в стенах, в полу, в воздухе. Оно никуда не денется до утра. Оно будет ждать. Кружки стоят на полке. Белая и синяя. Они ждут своего часа. Следующего вечера. Следующего чая. Следующих рук, которые возьмут их и наполнят теплым. Чайник на столе остывает. Внутри еще есть вода, настоянная на травах. Мята, липа, ромашка. Все это ждет. Все готово. Лампа горит. Она будет гореть до утра или пока масло не кончится. Ее свет ровный и надежный. Он освещает маленький круг на столе. Больше ему ничего и не нужно. За окном ночь делает свое дело. Она укрывает парк темнотой и туманом. Она дает отдых всему живому. Она хранит тишину. Где-то далеко начинается новый день. Но здесь, в парке, это еще незаметно. Здесь ночь в силе. Здесь царит покой. И этот покой открыт для всех. Для каждого, кто найдет дорогу к домику смотрителя. Для каждого, кто сядет за стол и нальет себе чай. Для каждого, кто захочет просто посидеть в тишине и подышать. Парк ждет. Домик ждет. Кружки ждут. Все готово. Нужно только прийти. Туман медленно оседает. Луна склоняется к горизонту. Ночь переходит в свою последнюю, самую тихую часть. Скоро небо на востоке начнет светлеть, но пока этого не видно. Пока все в ночи. Деревья стоят неподвижно. Они как стражи, которые охраняют покой парка. Они видели много ночей. Они знают, что утро придет. Но они не торопят его. Они просто стоят и ждут. Пруд отражает последние звезды. Вода темная и спокойная. Она как зеркало, в котором ночь смотрит сама на себя. Ручей журчит. Его голос не меняется. Он журчал всю ночь и будет журчать весь день. Вода не знает усталости. Она просто течет. В домике все тихо. Печь почти не слышна. Угольки едва тлеют. Тепло еще держится, но оно мягче, чем раньше. Лампа горит. Ее свет немного слабее, но она не погасла. Она будет гореть, пока может. Кружки на полке. Чайник на столе. Стул у стола. Кресло у печи. Все на своих местах. Все готово к новому дню, к новому вечеру, к новому гостю. Домик смотрителя парка. Он стоит здесь давно и будет стоять еще долго. Он часть этого места, часть этой тишины, часть этого покоя. И лес бережно хранит тишину. Продолжение сценария – добавка. Ночь не меняется резко. Она просто становится глубже. Туман лежит ниже, как мягкая простыня на земле. Лунный свет все так же тихо держится на дорожках, на траве, на мокрых листьях. В парке нет спешки. Здесь все движется медленно,
почти незаметно. Домик смотрителя стоит в теплом круге своего окна. Свет внутри ровный. Он не яркий, не колючий. Он как маленький остров, где можно просто посидеть. Печь хранит тепло. Дерево стен хранит тепло. Даже воздух внутри кажется теплее, чем снаружи, и эта разница ощущается мягко, будто домик сам бережет покой. Снаружи слышно, как капли воды с листьев падают на землю. Капля, пауза, капля, пауза. Этот ритм такой простой, что его легко слушать. Он напоминает о времени, которое здесь не торопится. Вдалеке, где-то у пруда, иногда чуть слышно, как вода касается берега. Не волна, просто легкое движение. И снова тишина. Смотритель в эту ночь не спешит закрывать домик. Он знает, что парк любит тишину, но и тепло тоже любит. Он сидит в кресле у печи, слышит, как огонь внутри чуть шевелится и время от времени подбрасывает маленькую щепку. Не для жара, просто чтобы тепло держалось ровно. Пламя не шумит, оно тихое, оно как дыхание. В печи есть свой спокойный ритм. Треск, пауза, тишина и снова редкий треск. Этот звук не будет. Он, наоборот, делает комнату еще более уютной. На столе стоит чайник. Он уже не горячий, но все еще теплый. Рядом эмалированная кружка, белая с темной каймой. В ней осталось немного запаха трав. Этот запах держится долго. Он прячется в стенках кружки и потом еще долго напоминает о тепле. Смотритель берет кружку, просто чтобы подержать ее в ладонях. Она уже не такая теплая, как раньше, но все равно приятная. Эмаль гладкая, кайма чуть шершавая. Кружка лежит в руках уверенно, как вещь, которая знает свое место. Он встает и подходит к окну. Окно чуть запотело, по краям стекла собрались мелкие капли. Они блестят в свете лампы. За стеклом туман и луна. Деревья стоят в тумане, как темные колонны. Листья на ветках почти не двигаются. Ветер слабый. Только иногда он касается листвы, и тогда слышен шепот. Шепот листьев, лунный свет, туман и снова шепот листьев. Смотритель открывает форточку. Воздух сразу входит внутрь прохладой. Он пахнет мокрой травой и землей. В этом запахе есть что-то чистое. Он смешивается с запахом дерева и печи, и получается идеальный запах ночного домика. Форточка открыта совсем чуть-чуть. Этого достаточно, чтобы почувствовать парк. И при этом внутри все равно тепло. Смотритель закрывает форточку. Не потому что холодно, просто чтобы тишина стала еще плотнее, еще мягче. Он возвращается к столу, наливает себе еще немного чая. Немного, на пару глотков. Чай льется тихо. На поверхности снова появляются круги, расходятся и исчезают. Пар поднимается совсем небольшой, но он есть. Он тонкий. Он касается лица едва заметно, и от этого становится спокойнее. Смотритель садится, делает маленький глоток. Чай уже не горячий, он теплый. Травы звучат мягко. Мята, как прохладная свежесть. Липа, как сладковатая теплая нота. Ромашка, как спокойствие. Снаружи за стеной парк продолжает спать, но сон парка не пустой. В нем есть жизнь. Где-то в траве, может быть, шевельнулся ежик. Где-то по ветке пробежала белка, если ей не спится. Где-то птица переставила лапку на ветке и снова замерла. Эти движения не слышны громко, они только угадываются. Парк не мешает сам себе отдыхать. Смотритель любит этот час. Самый тихий час ночи, когда поздние посетители давно ушли, когда все в городе уже почти стихло, когда даже мысли становятся медленнее. Он знает, что люди приходят в парк не только днем, иногда ночью тоже. Кто-то ищет прохладный воздух, кто-то ищет тишину, кто-то просто идет домой и сокращает путь, и иногда кому-то нужен этот домик, этот маленький свет в окне. Не обязательно заходить внутрь, иногда достаточно увидеть свет, увидеть, что в ночи есть теплая точка, и уже становится легче. Смотритель смотрит на лампу. Лампа горит ровно.
Свет лежит на столе мягким кругом. В этом круге стоит чайник и кружка. Стоит маленькая тарелка с сухарем, лежит полотенце. Все простое, все спокойное. Он протягивает руку и поправляет полотенце просто, чтобы оно лежало ровно. Это маленькое движение, но оно приятно. Оно как знак, что в домике порядок. Снаружи звук капли снова появляется. Тук, пауза, тук, пауза. Капля падает с края крыши на землю. Возможно, это конденсат. Возможно, роса. В любом случае звук тихий. Он как метроном ночи. В окне туман выглядит густым. Он становится светлее в свете луны, почти белым. И деревья в нем выглядят как темные силуэты. В этом нет ничего страшного. Это просто ночной рисунок. Смотритель закрывает глаза на несколько секунд. Слышит печь, слышит каплю, слышит собственное дыхание. Вдох, пауза, выдох, пауза. Все ровно. Он открывает глаза, смотрит на кружку, берет ее снова, делает еще один глоток, затем ставит кружку на стол, слушает, как она тихо касается дерева. Тук и тишина. Время идет, но в домике нет ощущения, что оно уходит. Скорее кажется, что оно просто лежит рядом, как теплый плед. Смотритель встает и подходит к полке с кружками. На полке стоят две, белая и синяя. Он берет синюю кружку, чтобы протереть ее, хотя она и так чистая. Просто привычка. Эмаль гладкая. На синей кружке есть маленькая царапинка сбоку. Смотритель знает ее на ощупь. Ее можно найти пальцем, не глядя. Он ставит кружку обратно. Две кружки стоят рядом, как два спокойных спутника в этом домике. Они ждут, не торопят, не требуют. Смотритель смотрит на дверь. Дверь закрыта, но она не заперта на тяжелый замок. В эту ночь можно и не запирать. Парк тихий, домик тихий. Здесь все дружелюбно. Он все же проверяет, как закрывается дверь, просто чтобы знать. Дверь закрывается мягко, без хлопка. Ручка прохладная, дерево теплое, все на месте. Он возвращается в кресло у печи, садится. Кресло принимает его мягко, обивка чуть потертая, но приятная. Она пахнет деревом и теплом. Печь продолжает дышать. Тепло ложится на руки, на лицо. Оно не обжигает, оно просто согревает. Оно словно говорит, что здесь можно отдохнуть. Смотритель слушает, как огонь внутри печи шевелится. Это почти не звук, скорее ощущение. Иногда тонкий треск, иногда легкий щелчок и снова тишина. Шепот листьев снаружи почти не слышен, но если прислушаться, он там. Он как дальний фон, как память о прогулке по аллее. Шепот листьев, лунный свет, туман, теплый чай, домик. Смотритель думает о парке, о том, как днем здесь много людей, как дети бегают по дорожкам, как птицы громко поют, как листья шуршат иначе, громче, и как ночью все это уходит, уступая место тишине. Ночь забирает лишнее, она оставляет только главное — воду в пруду, деревья, дорожки, домик, свет, тепло, дыхание. Смотритель снова подходит к окну. Он смотрит на фонарь вдалеке. Фонарь горит. Свет его слабый, но устойчивый. Он освещает кусочек аллеи, и этого достаточно. Туман вокруг фонаря светится. Фонарь делает туман золотистым. Луна делает туман серебристым. И эти два света не спорят. Они просто существуют рядом. Смотритель улыбается едва заметно. Не потому что весело, потому что спокойно, потому что все правильно. Он возвращается к столу, подливает в чайник немного воды из кувшина. Вода льется тихо, чайник чуть звенит. Это звук эмали, тонкий, приятный. Потом снова тишина. Он ставит чайник ближе к печи, чтобы вода оставалась теплой. Не кипяток, просто теплой. Он убирает кружку на полку, ставит ее рядом с синей. Теперь обе на месте. Кружки стоят и молчат. И в этом молчании есть уют. Смотритель гасит лампу не сразу. Он делает это медленно. Сначала смотрит, как свет лежит на столе, как тени от кружек и чайника мягкие, как тепло от печи. Ночь все еще держится мягко. Она не спешит уходить. Туман лежит в парке ровным слоем,
и кажется, что земля укрыта тонким одеялом. Лунный свет стал чуть ниже. Он теперь ложится на дорожке под другим углом. Тени от деревьев вытянулись, стали длиннее и мягче. Они не пугают. Они просто рисуют на земле спокойные узоры. Домик смотрителя стоит в глубине парка. Он не двигается, не меняется. Он как точка опоры в ночи. Окно светится теплым пятном. Этот свет не яркий. Он похож на теплую ладонь, положенную на холодный воздух. И от одного вида этого окна становится спокойно. Туман вокруг домика чуть тоньше, потому что от стен идет остаточное тепло. На крыльце лежит влажная доска, и по ней медленно ползет капля. Капля идет не торопясь. Она собирает по пути мелкие бусинки воды. Потом останавливается на краю доски, замирает и падает вниз. Тук. Пауза. Тишина. Где-то далеко, в самой глубине парка, едва слышно отзывается сова. Очень тихо. Один звук. И снова пустое мягкое молчание, в котором слышно все маленькое и спокойное. Если вернуться внутрь домика, там все так же. Печь держит тепло. Лампа дает ровный свет. Дерево стен теплое на ощупь, если прикоснуться ладонью. От дерева идет запах сухих досок, смешанный с тонкой дымкой печи. Этот запах похож на старый дом, где все знакомо, просто и надежно. На столе стоит чайник, он остывает медленно. Внутри еще есть настой трав, который не стал хуже от времени. Он стал мягче, травы как будто раскрылись, спокойнее. Мята уже не яркая, а тихая. Липа не сладкая, а теплая. Все стало ровнее. Рядом на полке стоят эмалированные кружки. Белая и синяя, эмаль гладкая, но с маленькими следами времени. И эти следы делают кружки особенно живыми. Они не новые, они не блестящие. Они как часть домика, как часть его тихой истории. Смотритель парка здесь не должен быть виден как отдельная важная фигура. Он скорее часть этого места. Он мог бы быть рядом, мог бы быть где-то в соседней комнате, мог бы уже отдыхать. Или его могло бы и не быть, и это тоже не нарушило бы покой. Потому что в этой истории главное не люди, а то, как место держит тишину. Представляется, что человек, который был здесь, не ушел совсем. Он просто снова в домике, потому что домик притягивает к себе теплым светом и простыми действиями. Здесь легко повторить одно и то же. Повторение не скучное. Оно успокаивает. Человек снова снимает куртку и вешает на крючок. Снова подходит к столу. Снова берет эмалированную кружку. Снова слышит легкий, почти неслышный шорох. Эта ткань полотенца касается дерева. И в этих мелких звуках есть что-то домашнее. Он снова наливает чай. Тихо, без плеска. Струя тянется, как тонкая нитка. Чай падает в кружку и создает круги. Круги расходятся, замирают, и поверхность становится гладкой, как пруд в ночи. Пар поднимается над кружкой. Он тонкий, он сразу растворяется в теплом воздухе, и запах трав становится чуть заметнее. Мята и липа, и еще что-то спокойное, теплое. Запах не яркий, он как фон. Его не нужно ловить, он просто есть. Человек садится у стола, берет кружку двумя руками. Ладони чувствуют тепло, и тепло входит в руки, как вода входит в сухую землю. Не резко, а медленно. Пальцы расслабляются, запястья перестают держать напряжение, плечи опускаются сами собой. За окном туман движется. Очень медленно, он как дыхание. Вперед, чуть назад и снова вперед. В тумане едва видны стволы деревьев. Они стоят, как темные свечи, и лунный свет делает их края мягкими. Капля снова падает с крыши. Тук. Пауза. Тишина. И где-то далеко, еле слышно, продолжает журчать ручей. Его звук приходит и уходит, потому что туман и деревья глушат все лишнее. Остается только самое мягкое. Чай пьется маленькими глотками. Глоток, пауза, еще глоток. Между глотками дыхание ровное. Вдох, выдох и снова вдох. Чай теплый, он не обжигает. Он словно поддерживает тепло печи, но изнутри.
Он делает грудь чуть теплее, живот чуть спокойнее. И от этого все тело как будто становится тяжелее, мягче, спокойнее. В домике есть кресло у печи. Оно старое, но удобное. Обивка чуть потертая. Подлокотники гладкие, отполированные руками. Кресло стоит так, чтобы чувствовать тепло, но не слишком близко. В нем можно сидеть долго. Человек переносит кружку к креслу. Садится. Печь рядом дышит ровно. Иногда изнутри слышен тихий щелчок. Это угольки меняют положение. Щелчок короткий. Сразу после него тишина кажется еще глубже. Лампа светит в стороне. Свет не бьет в глаза. Он как мягкое пятно на стене. Тени не резкие, они словно растерты. Все в комнате выглядит мягким, как в полусне. Кружка в руках. Эмаль теплая, ободок чуть холоднее, потому что металл держит прохладу. Но эта разница приятная. Она делает ощущение реальным. Теплая кружка, теплый чай, теплый домик и прохладная ночь за окном. Если прислушаться, можно услышать, как домик живет. Дерево иногда тихо поскрипывает. Не громко, а как старый пол в доме детства. Иногда слышно, как по трубе чуть тянет воздух. Это не сквозняк, а естественное дыхание печи. И все это не мешает. Это как тихий шум моря, только домовой. За окном листья шепчут. Шепот листьев. Шепот листьев. И снова шепот. Он то становится чуть громче, то тише. Ветер совсем слабый. Он не дует. Он просто касается листвы, и листья отвечают. Туман за окном держит свет луны. Лунный свет уже не кажется серебряным. Он стал более матовым. Он как свет сквозь тонкую ткань. Он лежит на дорожке и на траве. На траве блестят капли. Каждая капля как маленькая точка света. Человек закрывает глаза. Не потому, что нужно. Просто потому, что так спокойно. И когда глаза закрыты, звуки становятся яснее. Дыхание печи, капли на крыше, далекий ручей, шепот листьев. И все это складывается в одну ровную мелодию. Можно представить, что в парке есть маленькие тропинки, которые смотритель знает наизусть. Он ходит по ним днем. И иногда ночью тоже. Не потому, что нужно. Просто потому, что парк в ночи красивый и тихий. И если человек решит выйти на крыльцо с кружкой в руках, это будет естественно. Он открывает дверь, теплый воздух выходит наружу. Ночь принимает его прохладой. Туман касается щиколоток. Лунный свет лежит на траве. Он садится на скамейку у крыльца. Доски под ним прохладные. Но рядом с дверью тепло, и оно мягко держит спину. Кружка греет ладони. Пар поднимается и смешивается с туманом. Маленький, домашний туман сливается с большим ночным туманом. Скамейка стоит так, что видно аллею. И на аллее чуть дальше горит фонарь. Один фонарь в парке. Он светит мягко. Его свет теплый, желтоватый, как свет лампы в домике, а лунный свет рядом холоднее и ровнее. Два света не спорят. Они просто существуют вместе. Чай пьется медленно. В такие моменты нет желания допить быстрее. Наоборот, хочется, чтобы он тянулся, чтобы каждый глоток был маленьким, чтобы тепло оставалось дольше. Снаружи слышен ручей. Он чуть ближе, потому что ты сидишь тише, и слух ловит его лучше. Журчание мягкое. Оно как разговор, который никто не ведет. Просто звук воды, просто движение. Где-то на траве может быть шорох. Маленький, короткий. Это может пройти ежик. Или маленькая птица проснулась на ветке и чуть двинулась. Никакой опасности, никакого события. Просто жизнь, которая идет тихо. Туман движется. Лунный свет на нем лежит мягко. Листья шепчут. Фонарь горит. Домик держит тепло. Кружка держит чай. Эти мотивы можно повторять снова и снова. И каждый раз они будут звучать чуть по-другому, но одинаково спокойно. Когда чай заканчивается, кружка остается теплой, еще немного. Тепло держится в эмали, потом постепенно уходит. Но руки успели согреться, и это тепло остается в пальцах, в ладонях, в груди.
Человек возвращается внутрь домика. Дверь закрывается тихо. Внутри снова слышно, как печь дышит. Лампа светит. Тишина становится еще плотнее. Он ставит кружку на стол. И не моет ее сразу. Это не важно. Важно только то, что все спокойно и никуда не нужно. Можно сделать это утром. Можно сделать позже. Ночь не требует действий. Он снова садится в кресло. Печь рядом. Тепло. И дыхание, которое становится все медленнее. Вдох. Пауза. Выдох. Пауза. Между вдохами тишина. И эта тишина приятная, как мягкий плед. Парк за окном продолжает жить своим ночным ритмом. В пруду вода не двигается. Только иногда в нее падает капля, может быть, с ветки. И тогда круги расходятся и снова замирают. Как дыхание. Как пауза. Туман может стать плотнее на минуту. Потом чуть рассеется. Это не меняет ничего важного. Это только делает ночь живой. Луна постепенно движется ниже. Но это движение почти незаметно. Нужны долгие минуты, чтобы заметить, что тени стали другими. Долгие минуты, которые проходят мягко и спокойно. В домике глаза могут закрываться сами собой. Это естественно. Тело тянется к отдыху, но никто не говорит об этом прямо. Здесь просто тепло, тишина и ровные звуки. Печь вздыхает, лампа светит. И где-то далеко, в тумане, все еще горит фонарь. Если прислушаться, можно услышать, как город или деревня за пределами парка молчат. Там тоже ночь, там тоже люди отдыхают. И парк как будто соединяет все это одной тишиной. Тишина не разделяет, она объединяет. Домик смотрителя – маленькое место, но оно держит большой покой. Он как остров тепла среди прохлады, и этот остров не требует ничего. Он просто существует. Эмалированная кружка – простая вещь, но в ней есть что-то настоящее. Она не хрупкая, она не капризная, она создана, чтобы служить долго. Ее можно держать двумя руками, можно чувствовать ее тепло, можно слушать, как чай внутри чуть колышется, если повернуть кружку. И этот звук почти неслышный, но очень успокаивающий. Шепот листьев, лунный свет, туман, мох у корней деревьев, тихий ручей, теплый чай — все повторяется. Ночь постепенно становится еще тише. Это та часть ночи, когда даже птицы молчат, когда ветер почти исчезает, когда мир как будто задерживает дыхание. Домик тоже словно становится тише, печь отдает тепло медленнее, угольки светятся слабее. Но тепло все еще есть. Оно держится в стенах, в полу, в воздухе. Лампа продолжает гореть. Ее свет можно оставить, а можно сделать меньше. Но даже если свет чуть приглушить, в комнате останется уют. Потому что главное не яркость, а ровность. Человек сидит в кресле, руки лежат спокойно, ноги тяжелые, плечи опущены, лицо расслаблено, внутри тихо, мысли редкие. Они приходят и уходят, как туман за окном. И если снова открыть глаза и посмотреть в окно, то видно, что туман уже не просто у земли. Он поднялся выше, он обнял деревья до середины, и лунный свет теперь рассеянный, как молоко. В какой-то момент можно услышать новый звук, очень тонкий, почти воображаемый. Это может быть первый намек на утро. Не свет, не птица, а просто изменение воздуха. Как будто ночь чуть отпускает, но утро не приходит резко. Оно приходит так же мягко, как домик дает тепло. Сначала ничего не меняется, потом меняется чуть-чуть, потом еще чуть-чуть, пока же все по-прежнему. Домик стоит. Парк спит, ручей течет, луна светит, туман стелется, листья шепчут, и тишина держится. Можно снова выйти на крыльцо, просто чтобы вдохнуть прохладу. Воздух прохладный и чистый. Он пахнет травой и землей. Он пахнет туманом. Он пахнет деревьями. Фонарь на аллее все еще горит. Он чуть тусклее, потому что туман гуще. Но он виден. Он как маленький знак, что все на месте. На траве капли стали крупнее. Они собирались всю ночь. И теперь каждая травинка держит свою каплю. Капли блестят, как маленькие звезды, которые опустились на землю. Человек стоит на крыльце, дышит. Вдох,
выдох и возвращается внутрь, потому что внутри тепло, и потому что тепло не спорит с прохладой. Они дополняют друг друга. Внутри он снова садится. Может быть, на минуту, может быть, надолго. Это не важно. Здесь нет расписания. Печь отдает последнее глубокое тепло ночи. Лампа светит. Кружки на полке ждут. И домик, как всегда, хранит свое простое чудо — возможность быть в тишине. Где-то в парке снова капает вода. Тук, пауза, тук, пауза. Это как счет времени, но счет не строгий, он мягкий. Он говорит: все идет своим чередом. Листья шепчут так тихо, что шепот почти не слышен, но если прислушаться, он там. Шепот листьев, как далекая память. И ночь постепенно становится светлее, совсем чуть-чуть, еще не рассвет. Просто небо перестает быть абсолютно черным. Оно становится темно-синим. Луна все еще видна, она все еще светит. Но рядом с ней появляется едва заметный намек на утро. Парк не торопится просыпаться. Он знает, что утро придет, но он не спешит. Он держит последние минуты ночного покоя, как держит в ладонях теплую кружку, чтобы тепло не уходило. Домик смотрителя парка остается теплым. Он как маленький остров. Он не исчезнет утром. Он будет таким же. Только туман уйдет. И птицы запоют. И дорожки станут виднее. Но это потом. А сейчас еще ночь, еще тишина, еще домик, еще мягкое тепло, еще спокойное дыхание печи. И где-то в этой тишине, между лунным светом и теплым светом лампы, между туманом и паром над кружкой, между шепотом листьев и далеким ручьем остается самое простое чувство — чувство покоя